Что это? Это в дорогу взял. Что это? Ну, гандон. Чего это? Мое. Ну, я думаю, пригодятся. Зачем? Ну, чтобы предохраняться. Костя! Не, мама пришла, ничего. Хорошо, конечно, предохраняться? Да. От чего? От болезней венерических, как минимум. Молодец, конечно, я смотрю. А ты не врал. Подготовился, да? Подготовился? Да. Под, подготовился вот к чему ты, к чему ты готовился? Ты сюда едешь отдыхать или трахаться? Отдыхать, ну это включает. Это не, это не включает All Inclusive? Обманули, получается, что ли? Обманули, получается. Кто тебе сказал такое? Кто? Кто тебе сказал? Кто придумал, что тебя я не люблю? Вот это как песня, не да? То есть вот так ты забазарил, да? Ну, ну простите. Так. Возьми да. сфотка на фоне. Так. Сейчас пойдет, короче, да, оперативная съемка. Это, да. Изъяли, изъяли 2 грамма, короче, 2 грамма презервативов, презервативов, короче, у товарища жителя власти. Республики Беларусь, город. Фу, ты сама открывать, я хуй. Жителя так, Республики Беларусь, город Минск. Да? Приехал что? Ну, Давай, отдыхай, да? Все. Вообще, да, это, это не мое, по... это мне подкинули. Подкинули тебе? Да. Кто подкинул? Я тебе подкинул. Самолет стюардесса разносил. Это оперативная съемка, Я понимаю, я не вру, это нельзя брать. Когда серьезные люди спрашивают, я не вру. Я могу нервничать, но брать не стану. Так. Хорошо, я понял тебя. Я тебя понял. Подержи-ка. Это, это все Тройный. Это все обман. Ты еще я... не совсем готов к этому. Да. Ты давай, давай. Помылся. Уъебался. Помылся. Ну да. Да? Да. Купил уже все. Да, купил, ну, да. Ну, да? Красавец такой, да? Ну я так. Уже все. Что? Что что ты? Что ты я... Не мямли. Не, не мямли. Скажи, как мужик. Как ты раздобишь? Разговариваю, не мямлю. Давай. Даю. Что давай? Пить или не пить? Вот в чем вопрос. У меня такого вопроса не было. Не задавай глупых. Пошли глупые. Ваше здоровье. Ну, за здравие. Да.